Всем привет! Сегодня мы затронем такую важную тему в сфере инновационного менеджмента, как оценка коммерческой эффективности инноваций. Ну или учитывая тот факт, что большинство инноваций доходит до рынка или коммерциализуются через инновационные проекты, то мы можем говорить о теме оценка финансовой эффективности инновационного проекта. Итак, насколько сильно методы расчета финансовой эффективности инновационного проекта отличаются от традиционных методов расчета коммерческой эффективности инвестиционных проектов, то есть NPV, периода окупаемости и так далее. Вот в этом мы сегодня как раз попробуем разобраться. Для тех, кто еще со мной не знаком, меня зовут Ратнер Светлана Валерьевна, я доктор экономических наук, преподаватель и ученый. В своих видео пытаюсь рассказать просто о сложном. Итак, поехали. Первое, с чего мы начнем, я хочу показать вам вот такую вот картинку, которую хорошо знают студенты, посещающие мои лекции офлайн. На ней представлено очень много полезной информации. В частности, мы можем увидеть различия между обычным инвестиционным проектом и инновационным. Главное отличие – это дополнительные этапы исследования и разработки, которые в классической модели инновационного толчка или в так называемой push-модели инновационного развития разделяются еще на фундаментальные и прикладные и опытно-конструкторские работы. Часто сокращение отсюда идет НИОКР, то есть научно-исследовательские и опытно-конструкторские работы. Эти этапы делают инновационный проект более длительным по сравнению с обычным инвестиционным того же рода, а также более дорогим, ну и более рискованным, потому что НИОКР не всегда приводит к желаемому результату. Тем не менее, логика развития инновационных и инвестиционных проектов схожа, поэтому мы можем применять те же методы оценки финансовой стороны проекта, что и в традиционном проектном менеджменте. Прежде чем мы перейдем к этим методам, я еще хочу напомнить, что у любого проекта есть не только финансовые эффекты, то есть он не только генерирует прибыль, но и ряд других очень важных эффектов, среди которых часто выделяют бюджетную эффективность, общесистемную и также для многих проектов еще и экологическую эффективность. В теории управления инновациями считается, что инновационные проекты имеют самые большие общесистемные эффекты, то есть эффекты, которые затрагивают не только основных участников проекта, но и более широкие слои общества. В первую очередь это эффекты создания и распространения новых знаний. Такие эффекты часто называются экстерналиями или внешними эффектами, и на самом деле это отдельно интересная тема для видео, которую я когда-нибудь запишу. А пока мы вернемся к коммерческим или финансовым эффектам. Основные методы оценки эффективности вы видите на слайде. Это метод чистой текущей стоимости, индекс рентабельности, внутренняя норма доходности и период окупаемости. Как правило, их применяют все вместе, в совокупности, потому что каждый из этих показателей характеризует проект с какой-то своей точки зрения. Метод чистой текущей стоимости или NPV. Во-первых, NPV, чистая текущая стоимость, представляет собой величину, равную разности результатов и затрат за какой-то расчетный период, приведенных к одному обычно начальному году, то есть с учетом так называемого дисконтирования результатов и затрат. Здесь вы видите формулу, в ней T – это номер года с начала проекта, и C – это объем первоначальных инвестиций, CF – денежный поток, то есть доходы минус расходы, и I – это коэффициент дисконтирования. Из всех показателей, которые вы видите перед собой на экране для расчета NPV, больше всего вопросов вызывает, как правило, коэффициент дисконтирования. Что же это такое? При расчете финансовых потоков мы на самом деле с вами пытаемся прогнозировать будущее. Поэтому нам необходимо учитывать такой момент, что стоимость сегодняшних денег, которые мы вкладываем в проект, тоже будет меняться. В первую очередь под влиянием инфляции. Даже на бытовом уровне мы все прекрасно знаем, что 1000 рублей год назад или 2 года назад имела совсем другую покупательную способность, нежели сейчас. Этот момент мы и пытаемся учесть в коэффициенте дисконтирования.
Есть много способов оценки того, как рассчитать значение коэффициента дисконтирования, но большинство из них работает для уже функционирующих бизнесов, то есть когда есть какая-то накопленная статистика для оценки собственного капитала и так далее. Если же инновационный проект начинается с нуля, например, в случае стартапа, то такой статистики просто неоткуда взяться. Поэтому для инновационных проектов чаще всего поступают следующим образом. Берут значение так называемой безрисковой ставки, то есть оценку стоимости денег во времени без относительно проекта, просто по состоянию экономической системы в целом. Один из хороших ориентиров – это ключевая ставка Центробанка. Она хорошо известна, везде публикуется, и найти ее не составляет никакой проблемы. Дальше к ней добавляется так называемая премия за риск, то есть оценка риска самого проекта. Здесь тоже существует много разных подходов. Один из наиболее простых – это воспользоваться теми оценками, которые вы сейчас перед собой видите на слайде. То есть, если инновационный проект рассчитан только на расширение производства, это 3%. Если подразумевается выход на новые рынки в процессе реализации проекта, это 6%. Если выпускается новый продукт для отрасли, смежной основному бизнесу, это 9%. И если это совершенно новый продукт, 12%. То есть, в зависимости от степени инновационного самого проекта, этот коэффициент будет больше или меньше. Ну, а остальные расчеты – это, в принципе, дело техники. Как определить, эффективен ли проект? Вывод делается следующим образом. При любом положительном NPV проект считается коммерчески эффективным. То есть в результате мы получаем больше, чем вложили в проект, причем наши результаты очищены от влияния инфляции и основных рисков. Чистую текущую стоимость также называют интегральный эффект, чистый дисконтированный доход, чистый приведенный эффект, в зависимости от вкусовых предпочтений того или иного автора, которого вы читаете. Но здесь есть еще такой момент. Мы интуитивно понимаем, что такая оценка эффективности не совсем точная, особенно когда у нас есть несколько проектов, и мы выбираем между ними. Мы понимаем, что даже при одном и том же значении NPV проекты могут иметь разную эффективность. Например, в один проект мы вложили, скажем, 1000 денежных единиц, в другой всего 10, а на выходе получили одно и то же значение NPV. Понятно, что второй вариант более предпочтительный, потому что вкладывать-то надо меньше. Поэтому существует следующий показатель – индекс рентабельности, который как раз позволяет нам проводить ранжирование различных проектов в порядке убывания рентабельности. Индекс рентабельности, по сути, показывает величину получаемого дохода на рубль, или какую-то другую денежную единицу инвестиций. Индекс рентабельности представляет собой отношение дисконтированного денежного потока, то есть доходы каждого года минус расходы каждого года, к инвестициям. То есть при расчетах используются те же самые данные, что и для получения чистой текущей стоимости. Посмотрите на слайд, на эту формулу, и вы увидите, что все параметры в этой формуле вам уже знакомы. То есть инвестиции теперь являются знаменателем дроби, числителем суммы дисконтированных разностей доходов и расходов по каждому году реализации проекта. Следующий показатель тоже позволяет нам сравнивать проекты между собой по эффективности. Это внутренняя норма доходности. Внутренняя норма доходности представляет собой то значение коэффициента дисконтирования И, при котором суммарное значение дисконтированных доходов равно суммарному значению дисконтированных капитальных вложений. Или другими словами, наша NPV равна нулю. Для нахождения ИРР, по сути, нам нужно NPV приравнять к нулю и рассчитать И. Но так получается слишком сложно, поэтому, как правило, ИРР ищут графическим способом. Для этого достаточно взять два значения И, одно, допустим, заведомо маленькое, ниже инфляции, другое заведомо большое, выше самого высокого риска, рассчитать NPV проекта при этих двух значениях,
Скорее всего, одно NPV получится положительным, а другое отрицательным. Далее мы соединяем эти две точки. Линии у нас пересекают ось иксов, и именно точка пересечения нашего графика с осью иксов является тем значением внутренней нормы доходности, которое нам и необходимо. Рассчитанное значение внутренней нормы доходности часто сравнивают с другими проектами по отрасли и уже делают вывод, насколько эффективен проект. Ну и последний по порядку, но не по важности, это показатель период окупаемости. Временной интервал, за пределами которого наша чистая текущая стоимость NPV становится положительной величиной. То есть накопленная положительная текущая стоимость становится равной отрицательной текущей стоимости всех вложений. Период окупаемости является одним из распространеннейших показателей оценки эффективности инвестиций. Особенно его любят в тех отраслях, в которых наиболее высокие темпы научно-технического прогресса и где появление новых технологий или новых продуктов может очень быстро обесценить вложения конкурентов. Еще раз, возвращаясь к отличиям инновационных проектов от инвестиционных, хотела бы обратить внимание на несколько важных моментов. Во-первых, как учитывать затраты на неокр в инвестициях? Ведь исследования могли проводиться годами, прежде чем стать продуктом или технологией. В нашем проекте мы можем использовать результаты, которые рождались 10-20 лет назад в стенах научно-исследовательских институтов или университетов. Если это так, то чаще всего такие результаты являются интеллектуальной собственностью разработчиков и оформляются в виде, допустим, патентов. И тогда инвестиции в неокр можно учитывать как стоимость интеллектуальной собственности, допустим, патента. Это как раз тот вариант, когда вы покупаете патент у разработчика или приобретаете на него лицензию. Если же разработчик вы сами, то вы сами можете попробовать оценить стоимость вашей интеллектуальной собственности, используя различные методы. Кроме того, затраты на защиту интеллектуальной собственности тоже надо учитывать в расходах по проекту. Причем, скорее всего, эти расходы будут распределены по времени, то есть будет происходить каждый год. Каждый год вы будете выплачивать либо отчисления по лицензии вашему патентообладателю, либо предпринимать какие-то действия, тратить деньги на то, чтобы обеспечить режим ноу-хау, чтобы знания о вашей технологии не утекли вовне. Второй важный момент, на который нужно обратить внимание, это особенности использования уже изученных нами методов оценки финансовой эффективности в различных типах инновационных проектов. В случае, когда наша инновация является продуктовой, то тогда доходы проекта формируются за счет продаж. Здесь все понятно. Однако из-за высоких рисков инновационного проекта при прогнозировании объемов продаж всегда желательно использовать сценарный подход. Его я, кстати, очень подробно рассказывала в одном из предыдущих видео. Если еще не смотрели, посмотрите. Если же инновация является технологической, то доход от ее внедрения не всегда очевидная вещь. Чаще всего он может быть косвенным. По сути, это экономия от сокращения затрат. Допустим, вы внедрили новое энергоэффективное оборудование, и ваше производство благодаря этому стало потреблять меньше энергии. В этом случае ваш доход – это, по сути, экономия от использования меньшего количества энергии. Похожая ситуация справедлива и для организационных инноваций. Допустим, когда вы внедряете какое-то новшество, чтобы увеличить производительность труда вашего основного производственного или управленческого персонала. Где здесь доход? Доходом может быть экономия на затратах на оплату труда, затратах на труд. Надеюсь, это видео помогло вам разобраться в методах оценки финансовой эффективности инновационных проектов лучше. Если это так, то поделитесь им с теми, кто изучает похожие темы. Давайте распространять настоящие научные знания вместе. Всем спасибо и пока.